Что с тобой, приятель? Ты с самого утра это делаешь. Ты что, не видишь? Чихаю. Нет, ты напоминаешь сердитого младенца. Что с тобой случилось? У меня першит в горле. Ачу! Тяжело дышать. Ачу! И слезятся глаза. Что бы это ни было, мы не успокоимся, пока не найдем лекарство и избавим тебя от этой напасти, и ты излечишься от своего недуга. Я клянусь. Ну, когда? Что когда? Ачу! А, ты об этом? Наверное, сейчас. Здравствуйте, Дарвин все время Но чихает. я была первой, я только Одну принесла минуту. лекарство. Чем могу вам помочь? Ачу! Ясно. Похоже, это аллергия. Постарайся сдерживаться и возвращайся в класс. А, ладно. Мне кажется, вы что-то пытаетесь мне сообщить. Ачу! Я никогда не узнаю, что она пыталась сказать. Что мы будем делать?